Друзья, всем привет! С вами Павел Сидорик, канал о ремонте и отделке. Работа по заливке стяжки относительно тяжелая, приходится замешивать тонны материала. К тому же сам процесс стягивания раствора правилом по маякам очень трудоемкий. Это обусловлено тем, что вы работаете на корточках. Это не совсем удобное положение, особенно когда нужно стянуть большую площадь. Для того, чтобы упростить себе работу, повысить производительность и улучшить качество стяжки, я решил сделать самодельную виброрейку. Такую конструкцию я делал первый раз. Не знал, как она будет работать и вообще, что из этого может получиться. Сам процесс изготовления виброрейки в принципе не очень сложный. Все материалы продаются в любом строительном магазине. Изначально я остановился на варианте виброрейки с двумя правилами, так как думал, что она будет более устойчива. За основу были взяты два алюминиевых правила длиной 1,5 метра. Доска, которая должна служить связующим звеном для правил и площадкой для установки виброшлифмашины. При помощи металлических уголков соединяем правила между собой. На деревянную площадку устанавливается виброшлифмашина, закрепляя ее при помощи пластмассовых хомутов. Ручку я сделал из обычных черенков, предназначенных для дачного инструмента. Пришло время испытать эту конструкцию. Первое, что могло не радовать, это то, что виброрейка работает. Но во время испытаний выявились некоторые недоработки. Я решил отказаться от конструкции с двух правил и оставить одно, так как с одним оказалось легче работать. Мягкий алюминий правила сразу стал изнашиваться и появились бороздки от маяков. Проблему удалось решить просто. Наклеил на лезвие правила при помощи пены 10-мм маяк. В дальнейшей эксплуатации рейка очень хорошо себя зарекомендовала. Значительно упростила работу по заливке стяжки. При помощи этой рейки мы стянули две квартиры. Единственное, над чем надо еще поработать, это над ручкой. Во-первых, удлинить и уменьшить угол наклона, а во-вторых, это сделать дистанционным включение шлифмашины, чтобы она включалась с ручки. Качество работы значительно улучшилось по сравнению с ручным методом. Стяжка гораздо лучше утрамбовывалась при помощи вибрации. Виброрейка мне обошлась примерно в $90. Основная цена — это непосредственно сама виброшлифмашина — $70. Друзья, у кого есть соображения, каким образом еще можно упростить работу по стяжке, какими методами вы пользуетесь, пишите в комментариях. А ролик подошел к концу. Если вам понравилось, то, конечно же, не забывайте ставить лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, и вы будете первым получать уведомления о новом видео. Всем хорошего настроения и ровных полов. До встречи в новом выпуске.